Друзья, привет! Приветствую меня на канале. Кто еще, кстати, не подписался на мой канал, подписывайтесь, ставьте лайки. Буду стараться снимать видео чаще, ненадолго выпал, долго не снимал. Мой проект, опять же, ЧПУ станок, тема с электросамокатом. Все будет развиваться. Смотрим, не пропускаем. А сегодня хочу вам показать перепаковку аккумуляторного пылесоса Bosch. Их у меня два. Один я уже перепаковал, а вторым буду сейчас заниматься. Кому интересно, смотрим дальше. Что, давайте отремонтируем его. Первым делом я отключу шлейф средних точек. А теперь отключим силовые провода аккумулятора. Минусовой. И вот здесь плюсовой. Сваривать аккумуляторы я буду никелевой лентой толщиной 0,15 и шириной 8 мм. Вот такой аккумулятор использую для питания сварки. И вот такая китайская платка для точечной сварки.
Варю я на 5-м самом сильном режиме, потому что лента толстая, и на первых 4 режимах очень плохо проваривает. На 5-м хоть более-менее как-то приваривает. Делаю по 6 точек. Более чем достаточно. После того, как сварка окончена, распаиваем на место все выводы средних точек.
И в конце, после того, как все точки припаяны, плюс-минус, мы подключаем к плате выводы средних точек. Вот, в принципе, и все. 15-20 минут дела. Если на видео не снимать, то гораздо все быстрее получается. И экономим минимум много. Экономим, потому что если покупать аккумулятор, стоит он в районе $150. Готовый вот такой модуль. А вот такой вот нехитрой заменой аккумуляторов даем вторую жизнь этому пылесосу. Кому было интересно, ставим лайки. Кому не интересно и не понравилось, ставим дизлайки. Если есть какие-то вопросы, задавайте, отвечу, расскажу. С аккумуляторами я работаю много и часто. Всем пока!